Смотрите, пух маскируется. Хищники иногда так делают, чтобы отбить запах. Теперь он пахнет козлом и сеном. Пух, видимо, сегодня готов отправиться на охоту. Смотрите, какие грибы обалденные у Маши выросли. Как-то они бокальчики, как-то так называются. Это вот такие, как чашечки, и в них лежат такие вот, как монетки, не знаю. Я видела такие когда-то коричневые, а здесь прям такие светленькие. Да, это грибы такие. Замечательно. Сейчас они вот подвысохли, а так вообще у них еще бывает жидкость внутри. Вот такие интересные. Прям под огурцами. Смотрите, у Маши огурцы какие красивые. Вкусные. Вот такая диковина. Ух, что-то на нас надвигается. Какие-то тучки прямо ого. Ну, вообще дождик бы не помешал. Ох, как ветер разбушевался. Только-только вернулась в дом от Маши. Ух, ветрило сразу. Да, что-то прям надвинется сейчас. Раньше, когда я курила, у меня были в работе перекуры. Сейчас у меня тоже перерывы есть, но когда Мерлин хочет посидеть на ручках. Вот я сидела и вязала, он такой, не, хочу на ручке. Да. И пришел на ручке сидеть. И оно жахнуло. Да, зарядило. Ну, мы с Кисуней сидим на веранде. Да. А я вижу вот такого вот чудесного осьминога. Ух, дождище. Ох, и зарядила гроза. Да, пожалуй, вечером гулять в лес не пойду. В лесу мокро. И под раскат грома прибежал Мерлин. Да, вымок, малыш. И сразу давай играть. Да, ребенку все нипочем. Гроза тебя не испугала? Молодец, храбрый козел. Дождь он не любит. А вот гром его не тревожит. Оба котея пришли.
Мерлин прискакал. Вот так вся наша компания от дождя прячется на веранде. Я вяжу, животные рядом. Вот это темнотища, всего в 5 вечера. Пришлось даже свет зажечь, потому что работать невозможно. Ну, надвинулась на нас, ну, надвинулась. Как будто густые сумерки. Да, Пушин? Ничего себе. Ух. Смотрите, как быстро несутся облака. Плещет ливняка. Да, я хотела легкий дождик, а не вот это вот все. Ох-ох-ох. Хорошо, что вчера крыжовник собрала. Ой, что-то небушка разошлось. Что-то как-то перебор немного, небушка. Ой-ой-ой. Немножко многовато как-то водички, оно усиливается. Вот это громище. По всему небу прокатился. Ну, а пока мы были в заложниках на веранде у ливня, я сделала своего осьминога. Дивное сочетание цветов. Он как будто сошедший с картин импрессионистов куст цветущей сирени, да? Бархатный. Вот такой вот осьминог. Ну, а Меша опять нашел себе равного по силам противника и балуется. Фух, ну что ж, начало 12-го. Да, Пуша говорит, что пора заканчивать рабочий день и уже идти спать. Согласна. Вот я даже себе испекла
творожный пирог. И доделала еще и наутилуса. Вы посмотрите на этого красавца. Начала его еще недели 2, наверное, назад. Да так он у меня и лежал заготовкой. Была связана только раковина. Ну вот сегодня к осьминогу еще добавляется вот такой вот наутилус. Фух. Руки устали, глаза устали. Перекусить пирожком, да и спадки. Спокойной ночи.